Рубен, ты не обязан ходить сюда. Это не важно, что ты не умеешь танцевать. Да, ну оттянул в последний раз. Эй, Хави, привет, Рубен. Готов? Ага. Суэрте! Что? Что ты хочешь? Что ты тут делаешь? Я вернулась. Кто это? Кто она? Это моя подруга. Что? Уже завел? Нет, не завел. В смысле, мы просто... Здрасте, я Полли. Лиза. Ясно. Ну что ж, кажется, вам много надо обсудить, так что я пошла. Нет, нет, я тебя не отпущу. Я пойду, пожалуйста, я не... так лучше. Пока, Лиза, рада знакомству. Не хочу, чтобы ты уходил. Серьезно, я пойду, а ты иди скорее к ней. Не понимаю. Я слышал, что ты очень счастлива, и Клод тоже. Была пару недель. Он одноклеточный, он знает только про дайвинг. А? Правда? Я очень скучала, Рубен. И мне было трудно, но приди в себя. Что ты ждешь после всего этого? У меня роман. Я ведь тоже стал другим. У тебя роман с Полли? Да. Она даже не призналась, что твоя подружка. Она... Нет, это неточная формулировка. Ладно, ладно. Позволь один вопрос. Ты что, действительно готов провести с ней всю жизнь? Я не знаю, Лиза. Я хочу остаться с тобой, Рубен. Я все поняла. Прошу тебя. Верь, я больше ни за что не позволю, чтобы ты так страдал. Я тебя люблю, Рубен. По-моему, тебе надо вернуться к родителям. И лучше немедля. Я через неделю съезжаю отсюда. Что ты говоришь? Куда ты собрался? В новый дом я собрался. Забыла, в дом, который я купил. Тогда я тоже туда хочу. Совьем уютное гнездышко. Это не просто вот так сразу. Не знаю. Нет, я не могу. Я даже не знаю, что сказать. Так что... Ясно. Thank you.